Последнее из своего рода. Горы, где спряталось жилище великана, остались далеко позади. Чучуна передвигался по-звериному ловко, даже в полной темноте легко находил тропу. Набравшийся сил Гирке мчал следом. К утру они добрались до того стойбища, где повстречали волка. В зимнем тумане стояли остывшие, без людей плотно укутанные снегом, одинокие чурами. Похоже, даже птицы соблюдали здесь тишину. Кандакан содрогнулась. Вдруг и в ее стойбище не осталось ничего, кроме холода и снега. Ей послышался волчий вой. Но Чучуна и Гирке шли спокойно. Значит, ничего, просто показалось. «Ты здесь нашел нас?» – спросила Кандакан, озираясь. Следы схватки с волком давно замело. «Грррк-грррк!» – быстро закивал головой Чучуна. «А как же мы оказались в твоей берлоге?» Девочка обернулась в сторону гор. «Ведь она так далеко?» Чучуна захохотал и, словно зайца, одним движением закинул себе на плечи и оленя, и сидящую на нем девочку. «И как? Побежал?» Гирке сердито заревел, но вырваться из мощных лап Чучуны даже ему было не под силу. «Вот уж точно сильнее охотника не сыскать», — подумала Кандакан, одной рукой вцепившись в шею Гирке, а другой прижимая к груди напуганного до смерти горностая. «Тот-то Упы удивится!» Деревья замелькали так быстро, словно тоже неслись во весь дух вперед к маленькому родовому стойбищу на берегу холодной речки. Иногда Кандакан снова чудился протяжный вой, а за редкими кустами низкорослой тундры будто мелькала серая тень. Когда луна осветила небосвод, а до стойбища Кандакана оставалось совсем немного, только речку перейти, Чучуна вдруг остановился, опустил оленя на землю и стал молча разводить костер. «Здесь близко!» Кандакан махнула рукой в сторону дома и с надеждой взглянула на Чучуну. Тот лишь нахмурился в ответ. Расстелил у костра захваченную с собой шкуру, достал из мешка замороженное мясо и принялся за еду. «Эй!» – кивнул он и снова замолчал. Кандакан не хотелось медлить ни минуты. Вот она речка, покрытая прочным слоем льда. За ней невысокий холм, с которого так хорошо было наблюдать, как Данта не спеша подгоняет к стоянке стада, а его жена выходит из шчора навстречу. Но ноги Кандакан не слушались, и ночь, раскинувшая свои черные вороньи крылья, отчего-то пугала. Чучуна задремал. Гирке зарылся носом в хрустящий снег и тоже отправился гулять в теплых оленьих снах. А Кандакан все смотрела в сторону холма, под которым укрылось ее родное стойбище, и гадала, удивится ли Упы, узнает ли внучку в этой звериной шкуре, да не забоится ли она Чучуны. Очертания холма сливались с темным небом, превращаясь в фигуру огромного ворона. Глаза его сверкали звездами. «Кор, кор!» — хрипло прокричал ворон, хлопая тяжелыми крыльями. Вдруг рукав кафтана Кандакан зашевелился, из него высунулась белая хитрая мордочка. Кока повел носом по ветру и облизнулся. Кандакан погладила горностая по спинке. «Твоя семья где-то рядом?» Кока снова принюхался, выскользнул из рук маленькой хозяйки и стремглав устремился в сторону речки. «Кока, постой!» – воскликнула Кандакан, но зверек уже скрылся в темных зарослях тольника. «Кока!» – снова позвала она. Тихонько вылезла из-под шкуры и, оглянувшись на своих крепко спящих спутников, пошла вслед за горностаем. Ухо намело снегу за зиму, девочка по пояс тонула в сугробах. Темной тенью пролетела сова. «Ух-ух!» – ухнула гулка. Маленький Кока опрометью вылетел из кустов прямо в руки Кандакан. «Вот ты где, плутишка! Испугался?» – проговорила она. «Пойдем-ка обратно, ночью здесь ходить опасно». Кандакан повернулась и вскрикнула. Из темноты на нее смотрели желтые, полные злобы волчьи глаза. Кандакан помнила этот взгляд. Запах мести, гнавший зверя по следу, наконец привел к маленькой беззащитной девочке. Один прыжок, и долг будет оплачен. Но волк почему-то медлил. Он смотрел на девочку, не отрываясь. Она не была похожа на охотника, хоть и пахла точь-в-точь, как те люди, что несколько лун назад своими стрелами оборвали жизнь его волчицы. Волк зарычал, оскалился, подался вперед. И тут вдруг прогремел сотрясающий небо оглушительный свист. Словно медведь из-под земли вырос Чучуна. Рядом стоял, высоко подняв голову, вожак оленьего стада Гирке. Этой силы было достаточно, чтобы переломить волка пополам.
Однако и волчьей жажды мести хватило бы, чтоб биться до последнего вздоха. Вот-вот на глазах Кындыкана разразится жестокая битва. Не помня себя от страха, девочка вжалась в сугроб и взмолилась: «Небо, пожалуйста, помоги нам!» И звезды, наблюдавшие сверху, вдруг заморгали быстро-быстро. Темный небесный ворон опустился прямо на землю, и по его крылу, как по тропинке, сошла седовласая старушка. Она напевала старую колыбельную песню, и время застывало, точно молоко на морозе, под ее расшитыми звездным бисером торбасами. «Не бойся, Хулине», — сказала старушка ласково. «Небо всегда слышит тех, кто просит о помощи». «Упэ!» — закричала Кындыкан. «Ты здесь!» «Я всегда с тобой, моя маленькая Хулине». Бабушка склонилась к Кындыкан и прикоснулась теплой ладонью к ее щеке. Кындыкан зажмурилась, вдыхая родной бабушкин запах. «И твои мама, и папа, дядя, тетя, братишка, и все-все-все. Мы рядом, стоим за твоей спиной». Кындыкан обернулась, но с неба на нее внимательно глядели лишь искорки звезды. Старушка тем временем подошла к волку. «Чтобы найти дорогу в будущее, прошлое надо отпустить». Она провела рукой по огромной серой морде, собрала злую обиду да жгучую боль и стряхнула на землю, будто горстку пепла. Волк закрыл глаза и облегченно вздохнул. «Так-то лучше, дружок, так-то лучше». Довольно хмыкнула бабушка, обращая затем свой взор к косматому великану. «Надеть шкуру волка, да сохранить человеческое сердце — вот настоящая сила», — сказала Уппе, разглядывая великана. «Это большая редкость». «Гурк», — пробасил Чучуна и улыбнулся. Нелепо и неумело, но от всего сердца, которое было у него такое же большое, как и он сам. «А теперь мы вернемся в стойбище?» — потянула бабушку за рукав Кындыкан. Уппе отрицательно покачала головой. Точно последний лучик солнца на закате ее образ начинал таять. «Но наш дом там! Ведь ты не оставишь меня одну, Уппе!» Девочка в слезах прижалась к бабушке. «Тот, кто помнит своих предков, никогда не остается один». Ласковый голос Уппе доносился уже откуда-то издалека. «Прежний дом в твоей памяти. Не забывай свое стойбище, храни его традиции, и тогда корни твои будут крепки. Деревце прорастет и на новом месте, и в новом доме». Кындыкан вытерла рукавом слезы и посмотрела на небо. «Я всегда буду с тобой рядом, Хулине», — шептал ветер. Звезды снова моргнули, и все исчезло. Уппе, волк, Чучуна, лес. Осталась лишь старая колыбельная, которая укутывала, убаюкивала, укачивала, уносила в долгий крепкий сон. Светало, Кындыкан спала. Чучуна поплотнее укрыл ее шкурой. «Ча!» — кивнул он Гирке, охранявшему сон хозяйки, и бесшумно, скользнув в снег, направился вниз к равнинам. К северу от старого стойбища Кындыкан жили люди. Другие, не похожие на тех, что разводили оленей, но у них тоже были большие дружные семьи. Из их теплых уютных домов доносился детский смех и ароматы вкусной еды. И эти люди также ценили жизнь, как настоящее чудо. Чучуна закричал громко по-звериному, так, что трое охотников, отдыхавших на опушке леса, разом обернулись и, подхватив луки, бросились назад к речке. «Кор, кор, кор!» — подгонял людей черный ворон.